В среднем человек в день может врать до 200 000 раз. Вот и я солгу сейчас, а потом ты уйдешь, а я Честно думал, останусь. что Станет что-нибудь получится. странное сердце бестолковое усталостью. Я буду бояться остаться один на один с этой комнатой цветных пелерин. Целуй меня, я мразь, ненавижу, когда в него страсть. Эти жизненные напасти пронеслись по моей голове.